И снова всем здравствуйте! Сегодня у нас 35-й задиры, как вы все слышите. Год 14, пробег 87 тысяч по одометру, ну, судя по состоянию салона, оно так и есть. Оригинальный пробег. Так, ну что, сейчас будем разбирать автомобиль, полностью все дефектовать. Перестук хорошо слышно? Ох, как поршенек перекладывает. Будем полностью дефектовать, все промерять, вымерять. После этого уже, естественно, как обычно, мы принимаем решение, что нам нужно менять, что не нужно менять. Компенсаторы в данном случае вообще не было слышно, только поршня на холодную, поэтому трогать их не будем, скорее всего. Навесное посмотрим: помпа, генератор, ремень, цепь, ну и так далее. Пошло-поехало, распредвалы, вкладыши, насос. Это самое главное. Вкладыши и насос в этом, во всех, в принципе, моторах система смазки. Меньше слов, больше дела. Давайте будем приступать. Навесное все поснимали, шланги поснимали, проводку тоже, все фишки целые, все шланги тоже целые, все нормально разобралось. Так, далее, ну, нижний коренной сальник, как обычно, начинал сопливить, подтекать по передней крышке. Некоторым людям при замене сальника говорят, рекламный шкив надо менять. Здесь масляный сальник работает по шкиву, не по коленвалу, типа выработка большая. В тот раз не приносили, смотрел, ну, обычная канавка, то есть там никакой выработки нет. Если уж выработка до такой степени, то просто сальник глубже посадите и все, то есть он по другому месту будет работать. Зачем менять его шкив, кародемпфер целый резиновый, не понимаю. Далее, когда автомобиль загоняли, сразу чувствовалось, что катализатора нет, то есть машина пахла. Так оно и было, каталика не было, и выпускной коллектор не был привернут, то есть крепление на двух болтах к блоку есть, а сам коллектор к этому креплению не привернут, болта нет. Мотор внутри довольно-таки чистый, в принципе, цепь стоит уже нормальная, практически не вытянута, натяжитель, он, видно, да, не вышел совсем, поэтому будем оставлять, менять. Натяжитель ставить от НД, а все остальное, башмаки, конечно, тоже посмотрим, чтобы все защелки и выработки не было. Защелки, чтобы были целые, выработки не было, тогда оставляем. Ну, вот так, в принципе, пока все. Сейчас убираем распредвалы, ГРМ, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндры, в каком они состоянии. Работаем дальше. Сняли ГБЦ. Больше всего у нас пострадал второй цилиндр, ну, расточка, второй, четвертый. Расточка должна вроде выйти. Потом второй. Первый, третий одинаково. Сейчас 3 болта. Достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, на вкладыши, на коренные шатуны. Нас не интересуют, нас интересуют коренные вкладыши, так как шатуны в любом случае будут меняться. Даже непонятно, какие осадки от этого антифриза. Тут вот есть следы. Но то в любом случае будет заливаться все новое из бачка, все, да. И здесь след видно грязи. Все будет выкачиваться и заливаться новый. Продолжаем работу. Мотор полностью разобран. Давайте начнем с блока. Первое. Посмотрели плоскости во всех направлениях. Что так, вообще изгибов нет, то есть 0. Просвета вообще нет между линейкой, то есть смотришь между линейкой и блоком, совсем ничего не просматривается. Обычно там соточка да есть, но здесь вообще нет, то есть перегревов не было в моторе. Дальше, вот видно, как хорошо ступеньку эту. Все-таки, ребят, оказалось, что не четвертый, а второй цилиндр больше всех задрало. Вот это, конечно, печально, даже на вид видно, что много. Выйдет, не выйдет росточка, я не знаю. Не хотелось, конечно, гильзовать очень сильно, но посмотрим, что теперь поделать. Многовато на машине ездили, вот тут тоже видно хорошо. Будем 0,5 пробовать, если нет, то уже тогда гильзовку. А остальные, третий, первый, со стороны впуска тоже довольно-таки пострадали эти цилиндры. Ладно, по блоку все понятно, фрезеровку не надо делать, то есть перегрева мотора не было, а вот с этим будем смотреть уже на месте дальше. Масло, конечно, использовалось явно не по допускам. Это просто ужас. Видно, да? Это что такое-то вообще? Какой-то гуталинище конкретно. Какие тут усиленные кольца вам помогут, ребят, когда вот такая вот история. Тут хоть трижды будут они усиленные кольца эти. Ничего вам не поможет. Да плюс еще перегородки тоненькие. Что внутрь смотрим, мало, да? Что так мало. Растачивать, так это вообще будет. Дунешь, они поломаются. Просто-напросто надо лить правильные масла, ребят, и менять их вовремя, чтобы такого не было. Это все из-за неправильных масел и несвоевременная замена. Это у нас второй, как раз таки цилиндр, который больше всех задрало. Третий. Беда. Первый. Беда. Вот это уже вообще чумозоид, как конкретный чумозоид. Четвертый.
Вкладыши, естественно, будем эти менять, хоть группу-то и видно, но опять-таки, говорю, поставим нормальные, вот эти, которые протираются, нормальные. Коренные, кристально чистые, идеальные, вообще без износа. Зачем люди их меняют? Почему говорят, их надо каждый раз менять? Я не понимаю этого вообще. Менять нужно вкладыши, когда на них износ, выработка. В данном случае вот, абсолютно новый вкладыш, даже на некоторых группу видно. Естественно, мы трогать их не будем. Коленвал весь в размере, на распредвалах задней шейки опять-таки маленько потертые, но не критично. Насос то же самое, практически вообще без царапин, идеально все, поэтому не так уж все страшно, просто-напросто, что он чумазый, этот мотор конкретно чумазый это все дело отмывать, опять-таки по низу блоку то же самое, все чумазое. Ну, сейчас составляем список запчастей работы, отправляем клиенту на согласование и будем восстанавливать двигатель. И снова всем привет! Пришло время собирать у нас АИФ 35-го. Блок у нас расточен, отмыт полностью все это дело и снаружи, и внутри. В данном случае стоят форсунки для смазки стенок цилиндра. Еще раз говорю, это решение каждого клиента ставить либо не ставить. На нашем автомобиле они не стоят в семье. Кто хочет ставить, не вопрос, поставим. Кто не хочет, не будем ставить. Это сложного, процедуры никакой нет. Стоимость в принципе не сильно дорогая за это дело. Есть свои плюсы, есть свои минусы. Да, плюс это, естественно, дополнительная смазка именно на нагруженную сторону поршня. Нагруженная сторона поршня это та, в которую смещен палец, то есть со стороны выпуска. Но опять-таки минус это возможен небольшой расход масла. Кому-то не критично можно поставить, как бы, и проблем нет с этим никаких. Так, далее. Поршня Тейкен, кольца ТПР у нас стоять будут, вкладыши. Так, вкладыши сейчас мы будем. Раз, два, три и 4. Естественно, Made in Korea. Нормальные вкладыши будем ставить не те, которые, скажем так, Made in China, сталь алюминий, зажимаешь там по 8, по 9 соток, думаешь, ё-моё, как так люди собирают? Ну, как и собирают, ладно. Только Made in Korea. В принципе, все по поршням у нас в районе 4 соток зазора, в кольцах сейчас 2,5-3 десятки зазор делаем. И приступаем к укладке коленвала, ребят. На этом пока все, давайте будем работать. Блок у нас собран, готов к установке. Все, естественно, одной рукой крутится, только ширканье колец слышно. Каждый поршень в данном случае у нас помечен, так как они маленько отличаются друг от друга. Первый, второй, третий, четвертый, все стоят на своих местах. По кольцам маленько подогнали первое компрессионное и маленько маслосъемное. Второе компрессионное было в норме. Ну, в принципе все. Сейчас ставим пластину для автомата. Сальник коренной, естественно, новый стоит. Здесь колечко новое стоит. Все, в принципе, готово. По поводу плоскости. При расточке маленько расточник поцарапал. То есть, естественно, фрезернули все это дело, естественно, клиенту это считаться не будет никаким образом, потому как блок был, в принципе, ровный, но вот так вот вышло. Ну, 4 соточки сняли, ничего страшного. Бесплатно все это дело. Так, ну что, давайте будем приступать к монтажу на автомобиле и показывать вам ГБЦ. Работаем дальше. Блок у нас стоит на автомобиле, привернутый, промежуток привернутый, трубка прокинута, поверхность обезжирена, первый, четвертый вверху, все готово, ГБЦ. Вот у нас сама ГБЦ стоит, также все это дело очистили, обезжирили, старую прокладку полностью везде все убрали, она ровненькая, все с ней замечательно. Наждачную бумагу используем самое мелкое, главное все крупное зерно об что-нибудь чистить, и потом, чтобы она такая практически гладенькая стала, ей прокладку можно убирать замечательно. Катализатора здесь не было в данном автомобиле, болты головочные, мобиловской смазкой мы промазываем обязательно, чтобы они не хрустели, нормально протягивались. Обезжириваем обычным растворителем, по краям вот этих вот местах обязательно герметиком промазывать, обязательно. И желательно побольше, потому как это больная тема, даже завора там 1,5-2-3 года начинает потеть задний угол, это практически у 100% машин это начинается. Поэтому здесь надо поболее мазать герметиком. Ну, так, в принципе, нечего больше сказать. Давайте будем устанавливать, протягивать ГБЦ. Пока протягиваем, собираем эту сторону, шланги, стартер, датчик коленвала и так далее. Работаем. Так, ребят, ГБЦ протянуто, распредвалы стоят. Пока протягивали ГБЦ и впуск поставили все это дело. ГРМ, напоминаю, по меткам. Все выставили, напоминаю, старый остался. Только поменяли один башмак. Начали просверливать, пытались снять, рассохся и планка обломилась, то есть, ну, все, новый башмак. Натяжитель, естественно, новый с усиками, дабы хоть минимизировать риск проскока цепи.
потому как родной натяжитель без фиксаторов и скачет на раз. Вещь одноразовая, сняли, больше не вздумайте ее ставить. Далее я хотел сказать по поводу впуска. Многие жалуются на то, что при удалении катализатора машина при резком нажатии газа выплевывает клуб дыма, либо при заводке выплевывает клуб дыма. Бывает такое. Почему? Когда удаляете катализатор, начинает, если залипает клапан на клапаны крышки, клапан рециркуляции, начинает высасывать масло прямо, пары масла прямо в коллектор. Естественно, там копится, накапливается. Может докопиться там грамм до 700, мне кажется, если не до литра. Полный коллектор, и, естественно, при нажатии газа начинает его туда выплевывать масло. Также могут порваться маслоотделительные сеточки в самой клапанной крышке. Итог. Вот специально не стали выливать. С данного коллектора вот столько вот слилось. Ребят, ну тут пол-литра точно есть масло. Вот такие вот дела. Естественно, все это дело помыли, сняли, промыли, и дроссель тоже помыли. Ну, вот такие вот нюансы бывают после удаления катализатора. Данные владельцы данных моторов, как бы это очень часто наблюдают. На КД моторе таких нюансов нет, на гамма моторах тоже таких нюансов нет, не копится. А здесь почему-то вот он скапливается и потом начинает его при резком нажатии или в заводке выплевывает вот это вот масло. Такие вот дела. Так что слить за клапаном тоже вещь очень важная в данном моторе. Ну, в принципе, сейчас ставим переднюю крышку, клапанную крышку и навесную. Через час-полтора будем машину запускать. Продолжаем работу. Так, ребят, ну что, мотор у нас собран, мотор у нас готов к первому запуску. Масло антифриз залили, давление масла прокачали. На этих моторах мы это делаем в обязательной процедуре, то есть без этого не запускаем автомобиль. Как это делать, я думаю, все уже знают. Дроссель показал, что вымыт. Воздушный новый стоял, по навесному вопросов не было. Так, датчик коленвала, все это дело подцепили. Обратно выпускной коллектор, не помню, говорил, не говорил, не был вообще привернут. То есть вот такие вот дела, когда удаляли, не привернули. Что еще? Все защелки, в принципе, встали на место, все с ними нормально. Так, теперь стоимость ремонта чуть меньше, по-моему, там 110 тысяч, что-то там 105 или 108, не помню точно. Клиент, естественно же, это все знает. Я просто-напросто все не запоминаю. Ну, в этих пределах где-то стоимость. Далее, обкатка мотора. 3000 километров, не более 3000 оборотов, 200-500 километров надо будет заменить масло с масляным фильтром. Масло заливать, какой производитель, какой вам больше всего нравится. Главное, применимость, смотрите, допуски все эти соблюдайте обязательно. И не гуще 5.30, 5.30, 5.20 лето, 0.20, 0.30 зима. Оптимально менять масло зима, весна, осень перед зимой и после зимы. С нашим бензином, с нашими прогревами масло быстро чернеет. То же самое от нашего бензина, масло быстро чернеет, очень много осадка дает, все это дело и нагара возникает. Поэтому мы советуем масло не затягивать, замена не реже, чем раз в 7000. По поводу масла, вы сами видели, какое здесь заливалось, понимаете, слилось Shell, вон этикетка, что творилось с поршнями, вы все прекрасно видели, горело конкретно. Прямо конкретно подгорало, поэтому мы не советуем это масло, ну, как бы, сменить его, либо интервал поменять. Возможно, здесь меняли его раз там 15 тысяч, и поэтому такой нагар. Раз в 7 тысяч идеально для замены масла, масляный фильтр. Также смотрите, какой фирмы вы ставите фильтра, воздушный и масляный. Салоны вообще без разницы, какой, а вот именно воздушный и масляный мы советуем МАН, конечно же. Либо оригинал, это очень хорошие фильтра, хорошо себя зарекомендовали, поэтому их и советуем. Так, далее по поводу прошивок. Очень много нареканий стало, люди там пытаются из атмосферного мотора сделать из него дурную автомобилю, прошивают, а потом в итоге детонация и начинают подзадирать поршня, побрякивать. Это особенно касается 1.6 гаммовских моторов, очень много уже обращений после прошивки. Начали, да, машина поехала, но начали обращать внимание, что там после 50 тысяч начинают побрякивать тюбки поршней. Поэтому все-таки мы советуем просто делать Евро-2, это атмосферный мотор, вы из него ничего большего не выжмете, поэтому Евро-2 и спокойно уже, пожалуйста, ездите без проблем каких-либо. И все, по поводу форсунок, опять-таки, еще раз говорю, это личное убеждение и инициативу каждого ставить либо нет. Для нас это никакой не трудоемкий процесс, то есть поставить их не проблема. Хотите да, хотите нет, то есть решать вам. Так, далее, да, в принципе, по поводу ремней хотел сказать, все-таки ремни Гейтс
Стали тоже часто подделывать, блин, поэтому тоже, скорее всего, будем ставить только оригинал, даже если он будет дорогой. С Гейтсом тоже начинаются какие-то проблемы. Вот такие вот дела. Запускаем, меньше слов, больше дела, и послушаем, как он заработает у нас. Так, это все у нас подцеплено, датчик обратно подцепили температурный, сигнализации, где он был, на клапанной крышке. У нас белые чехольчики в салоне, очень аккуратно садимся. Опа, так, давление есть, аккумулятор есть, пробег еще раз зафиксировали, пробуем. Давление пошло, машина заработала, год у нас 14. Сейчас будем прогревать до рабочей температуры, потом прогазовывать все это дело, конечно же, и автомобиль можно выдавать. Давайте послушаем снаружи. Работает ровненько. На этом заканчиваем серию. До новых встреч, до свидания. Обслуживайте свои автомобили вовремя, все будет нормально.